Всем привет, меня зовут Ризван, и это мой влог. Я живу и работаю в Крыму. Я приезжаю на работу за 15 минут, чтобы успеть убраться и прогреть экскаватор. Кстати, я работаю на экскаваторе Сани. Это китайский гусеничный экскаватор. Многие мне говорят, что это легко, дергаешь туда-сюда рычаги и все. На самом деле, не просто работать и копать котлованы, особенно под нивелир, когда тебе нужно идеально копать глубину и успевать грузить самосвалы. Самое крутое — это видеть конечный результат. Это первый котлован, который я выкопал, и сейчас копаю второй. Подпишись, если было интересно, и оставь комментарий.